Пьер Кюри и Мария Кюри-Складовская работали в Парижском университете. Мне было тогда 30 лет. Я только что родила первую дочь и вернулась в институт для продолжения научной работы. Узнав об исследованиях Беккереля, я подумала, какая замечательная тема для моей докторской диссертации. Откуда берется это таинственное излучение? И только ли уран испускает такие лучи? Я принялась проверять один за другим все известные минералы. Оказалось, что не только уран, но и торий испускает лучи, разряжающие электроскоп. Это свойство урана и тория я назвала радиоактивностью, то есть способностью испускать лучи. Вскоре в Кембридже, в Кавендишской лаборатории, исследование тех же явлений начал Эрнст Резерфорд. Узнав об исследованиях Беккереля и супругов Кюри, я подумал, а однородно ли излучение урана? Известно ведь, что белый солнечный луч состоит из 7 цветных лучей, то есть из волн различной длины. Так может быть и урановая радиация неоднородна? Оказалось, что уран испускает 2 вида лучей. Я назвал их альфа и бета лучами. В своем сообщении об этой работе я отметил, что существуют, возможно, еще и другие лучи очень большой проникающей силы. Однако открыть их мне не довелось. Через 2 года их открыл и назвал гамма-лучами французский физик Поль Нильяр. En essayant de trouver des éléments radioactifs, j'ai procédé à l'analyse électroscopique de toute la collection minéralogique. В поисках радиоактивных элементов я с помощью электроскопа исследовала всю коллекцию минералов, собранную в Музее естественной истории, и встретилась с неожиданным явлением. Некоторые минералы, содержащие уран, оказались значительно активнее самого урана. Оставалось единственное объяснение. Очевидно, эти минералы содержат, кроме урана, еще какое-то вещество с гораздо большей радиоактивностью, чем уран. Но какое? Все известные химические элементы я уже исследовала. Значит, этой высокой радиоактивностью обладает какой-то неизвестный элемент. À cette époque, je me passionnais pour mes propres recherches scientifiques. Quant aux expériences faites par Marie, в то время я был увлечен собственными исследованиями и помогал Мари только отдельными советами и замечаниями. Но когда мы поняли, что можем получить результат первостепенной важности, я прервал свою работу и присоединился к ней. Наши повторные опыты окончательно убедили нас в том, что загадочное вещество – это неизвестный химический элемент, который непременно должен существовать в природе. Оказалось, что это не один, а 2 элемента. Первый мы в честь родины Мари назвали полонием, а второй радием, и сообщили о своем открытии в Парижскую академию. Однако, верные своим принципам, химики справедливо заметили: нет атомного веса, нет и радия. Покажите нам радий, и мы поверим. Надо было во что бы то ни стало выделить радий из минерала. У нас не было для этого ни денег, ни помощников, ни подходящей лаборатории. Чтобы не задохнуться в нашем лишенном вытяжке старом сарае, нам пришлось работать во дворе, под открытым небом. Мы предполагали, что в урановой смолке содержится примерно 1% радия, но его оказалось 1 000 000 раз меньше. Железным шкворнем, почти в мой рост, я целыми днями перемешивала кипящую массу. Только через 4 года мы получили, наконец, 1/10 грамма хлористого радия. Наш радий удостоился официального признания. Я часто думаю, зная мы заранее, что для успеха нам придется переработать тонны руды, решились бы мы на этот невероятный труд.